сильным, ты должен уметь сказать: руки прочь, прочь от меня. Ты должен быть сильным, иначе зачем тебе быть? Что будут стоить тысячи слов, когда важна будет крепость руки? И вот ты стоишь на берегу и думаешь, плыть или не плыть. Мама, мы все тяжело больны. Мама, я знаю, мы все сошли с